Киоски мелких предпринимателей за гранью бытия. Снова постарались депутаты. На последней сессии они постановили передать функции распределения городской земли муниципальному предприятию. Цели и задачи нового посредника изучала Евгения Матаревская. Она пришла к такому выводу. Коммунальный монстр – это фильтр. Через его сито будут выдавливать с городской земли ларьки мелких предпринимателей чтобы освободить место для киосков других лавочников, которые имеют большее значение для имиджа Днепропетровска. Насколько сложно выжить мелкому предпринимателю в чиновничьих джунгах Днепропетровска, на собственной шкуре почувствовал бизнесмен Немат Пашаев. Как честный человек, собрал полный пакет разрешительных документов и открыл свое дело. Об истинных реалиях бизнеса под Днепропетровске узнал, когда получил распоряжение от земельной ветви городской власти о сносе стационарного павильона. Оказалось, главное – не законопослушность, а хорошие связи и деньги. Уж очень лакомый кусочек земли он занимал, а потому участок продали с аукциона без его ведома за полгода до окончания аренды. Да, Акция когда прошла, об этом никто нам не сообщил и никто не предупреждал. Полгода раньше я подготовил документ и издал горсовет, чтобы прошел комиссию. Откуда растут ноги бизнесмен понял, когда узнал, кому была продана земля. Новый владелец участка под киоском – фирма Армада, деятельность которой связывают с громким именем одного депутата городского совета. Немат Пашаев с беспределом прикормленных земельных чиновников и слуг народа не смирился. Продолжает исправно платить налоги и эксплуатировать свой павильон. Долго ли протянет, загадывать не берется. С широкой руки Пашаеву разрешили взять киоск под мышку и перенести на какую-нибудь другую землю, которую, может быть, когда-нибудь выделят в горсовете. Анархию в мелком торговом бизнесе последние четыре года депутаты горсовета с чистой совестью списывали на отсутствие законодательной базы. В результате бездействия городских распорядителей земли, говорит предприниматель Владислав Коваленко, 90% днепропетровских киосков вне закона. Выделение земельного участка бизнесмены ждут по 3-4 года. И вот, наконец, Днепропетровский горсовет выдал правила установки малых архитектурных форм. Данное положение, которое мы сейчас ознакомились с этим положением, говорит о том, что будут существовать такие координаторы, которые будут сотрудничать или выполнять услуги, между предпринимателями и между городским советом. Роль координаторов депутаты отвели коммунальным предприятиям Камзему и Зимграду. Они получат участки постоянное пользование, а затем будут передавать их в аренду всем желающим на конкурсной основе, уверяет начальник земельного управления горсовета Сергей Шеломанов. Для предпринимателей дальше будет процесс очень простой. Подали документы, участвовали в конкурсе, заплатили в бюджет деньги и э, размещают киоск на тот срок, на который будет объявлено. Осталось дело за малым, говорит Сергей Шеломанов. Совместно с глава ПУ составить схему размещения киосков по каждому району отдельно. Войдут в нее до тысяч ларьков. К слову, сейчас в Днепропетровске работает более 4000 торговых точек. У бизнесмена Владислава Коваленко 10 павильонов. Документы на каждый из них уже не один год пылятся в земельном управлении. Попадут ли его киоски в милость городских координаторов, бизнесмен не уверен. Но знает точно, грядет великий ларечный передел. Тебе могут предоставлять те земельные участки, которые, скажем, предпринимателям могут быть даже невыгодны и не нужны. А те земельные участки, которые, например, сейчас есть, они почему очень интересны? Потому что люди по настоящее время, там, с 93-го по 2009 год, работают на этих земельных участках. Получается, что с наработанного места просто будут человека высиживать под любым предлогом. А между тем, все точки над «и» в вопросах отведения земли для киосков еще в августе расставил Кабмин, говорит предприниматель. Собери необходимый пакет документов и работай спокойно. В этом же решении Кабинета министров черным по белому из решения Кабинета министров Украины от 26 августа 2009 года об утверждении порядка размещения мафов для осуществления предпринимательской деятельности. Забороняется делугование зазначенных повноважень коммунальным та приватным підприємствам. Почему Днепропетровским депутатам Кабмин не указ? Главный распорядитель городской земли, председатель профильной комиссии и крестный отец антизаконного положения о Мафах Александр Лупандин на наш вопрос так и не ответил. Орел птица гордая, летает только в прямом эфире. Я на все вопросы буду отвечать в прямом эфире. Приглашайте, будем разговаривать. В эфир для CTV это очень сложно. Ну, Пожалуйста, ну, не в прямом ну, эфире. Все, Вы можете это? нам ответить? В а прямом эфире. Слышишь в прямом эфире? В прямом эфире. К этим постановлением фактически депутаты создали эти коммунальные предприятия именно для того, чтобы наполнить не госбюджет, а, как а свои именно коммунальные предприятия. Конечно, нетрудно понять, кто является учредителем или хозяином этих предприятий. Евгения Матаревская, Николай Портаненко, Александр Ленкевич, студия Акцент Медиа.